Хорошо, что мы купили путевки в лагерь «Огонек», да ведь, девочки? Это точно! Качаю руки, качаю залы. Моя жизнь — аэропорты, города, вокзалы. Качаю ноги, качаю плечи. Многих дамочек лишаю дара речи. Качаю вечером, качаю днем. Качаю в самолетах, качаю за рулем. Качаю там, где можно, качаю, где нельзя. Я прокачаю даже то, что не качается. Надо подкачаться, надо подкачаться. Надо подкачаться. I like us better when we're wasted. It makes it easier to fade. The only time we really talk is when our clothes are coming off. I like us better when we're wasted. Ой, не знаю. Давай разбудим. Давай. Вставайте. Вы кто? Кто вы? Кто вы? Я ваш вожатый. Ладно, я к вам еще зайду позже. I like us better when we're wasted. It makes
девочки, вы готовы? Да! Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! У меня прикольные новости. Вы сегодня сами себе готовите обед. Значит, для обеда нам понадобится, запоминай, лошадка, щербет, вареная сгущенка, мармелад, зефир, Рафаэлла. Ты все запомнила, лошадка? Да, я все запомнила. Да, и шоколадные вафли купи. Что? Вафли шоколадные. Шоколадные вафли. Вафельки шоколадненькие. Печенье? Шоколадные вафли. Ну, печенье. Да, шоколадные вафли. In English, chocolate waffles. По-цыгански, ай-на-не-на-не-на-не. Но лучше всего это звучит по-русски. Шоколадные вафли. Вафли! Давайте все попросим ее. Купи шоколадные вафли. Я не слышу лысого. Купи, чтобы всем хватило. Шоколадные вафли. Сейчас будем делать. Может, на дискотеку сходим? Точно! А я надену свое платье. Да! Что огонек – это маленькая планета, на которой кипит детская жизнь. Летний лагерь – место интересного времяпровождения. Первая любовь. Искренние эмоции. Новые знакомства. Пускай атмосфера, которую не заменить школьными буднями. Эта смена была незабываемой. 21 день пролетели так незаметно. Оглядываясь назад, задаешься вопросом. Почему же мы не были знакомы раньше? Давайте вспомним приятные моменты. Как мы все вместе готовились к стартин. Давай. Разучивали танцы, рисовали задники. И именно все это нас всех сплотило и сделало одной большой дружной семьей. Мы хотим, чтобы ваши лица всегда сияли лучами добра. Но мы на этом не заканчиваем. Придет следующее лето, и мы увидимся снова. Мы вас очень сильно любим. Мы будем скучать по вам. Наши любимые детки. Вы сделали наше лето. До новых встреч!